Иоанн видел откровение. Бог дал ему увидеть духовный мир и открыл его глаза духовные, глаза духа. И сказал ему: запиши это видение. И он начал писать. И Бог показал ему будущее. И в 3 главе, в 20 стихе книги Откровений мы читаем: «Се стою у дверей и стучу. Кто услышит голос мой и отворит двери, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мной». Стою у дверей. Иоанн увидел видение. Иоанн увидел духовный мир, как Господь стоит у дверей и стучит. И художник один изобразил эту картину как дом, у которого одна сторона уже такая заросшая, там растения всякие, и дверь, но дверь без ручки, что с этой стороны ее не открыть. Можно только постучать, чтобы открыли изнутри. И знаете, это так напоминает, это такой прообраз нашей жизни, нашего сердца, когда Господь стоит и стучится. Когда Господь хочет войти в нашу жизнь. Когда Господь хочет войти и быть вместе с нами. Но мы только вправе открыть Ему или не открыть. Позволить Ему войти в нашу жизнь или не позволить. А Господь говорит: я-то хочу. Я хочу войти, но ты должен услышать. И так порой за суетой, за погонями, во время погоней, за богатством, за обеспечением, вот попадая в суету, мы порой так увлечены своей жизнью, своим самообеспечением. Хотя это неплохо, но это так увлекает. И Иисус однажды сказал, что посеянное в тернии означает, как человека, который попал в суету, в жизни которого эти семена выросли. Но человек слышал слово, но они заглушили его. И это означает того, кто, желая обогатиться, попав в суету, потерял слово. И иногда вот мы, попадая вот в это состояние, желая, как бы вроде бы и неплохо, но желая принести какой-то уют, обеспечение, какой-то, нормально, достаток в свою жизнь. Мы так этим увлекаемся. Это неплохо, но мы просто этим так увлекаемся, что мы часто не слышим, как Господь стучит. А Он стучит, потому что Он хочет войти вовнутрь. Потому что слава Богу, когда Бог рядом с твоим домом, но лучше, когда Он внутри. Хорошо, когда Господь рядом, когда Бог рядом. Слава Господу, когда он приходит, и даже просто рядом с Ним постоять, слава Богу. Когда Он рядом с тобой постоит, уже слава Господу. Но Он так хочет попасть вовнутрь дома. И Он говорит: кто услышит? Господи, открой наши уши. Господи, открой наши уши. Дай нам слышать Твой стук, дай нам слышать, Господь, когда Ты подходишь к нашему дому, к нашей жизни. Дай нам, Господь, слышать Тебя и реагировать на Тебя. И в книге «Песни песней» описана ситуация, когда жених пришел и постучался. А она из дома говорит: извини, ты знаешь, я уже помылась, уже душ приняла, и уже на кровати лежу, и уже я не хочу вставать, пол грязный. Я потом опять мыться идти. А написано, а он развернулся и ушел. А там еще написано, что с ручек тек елей. Потому что когда Господь приходит, Он приходит не один. Он помазанный. Его руки помазаны, Он хочет прикоснуться. И он брался там, пошевелил, а не открывалось. И она приходит в себя, невеста. И говорит: что это я?
Что это я? Ну-ка быстро пойду. Открывает, а его нет. Знаете, я просто думаю, сколько же, Господи, я пропустил вот этих вот побуждений. Когда внутри Дух Святой побуждает пойти в тайную комнату. Когда Дух Святой побуждает открыть Слово Божье, почитать. Когда Дух Святой побуждает кому-то подойти, что-то сказать. Когда Дух Святой побуждает принести какую-то жертву. Жертву, может быть, себя общения. И я думаю, Господи, сколько же я пропустил вот этих вот внутренних, вот этих вот желаний, которые приходят от Бога. Кого-то, может быть, посетить, а в этом был Бог, который стучался. Который приходил и стучался, чтобы войти. А я просто, думаю, не отреагировал. И знаете, это так похоже, когда после этого думаешь, Господи, что это такое? Начинаешь его искать. И начинаешь снова, начинаешь идти в тайную комнату, начинаешь открывать Библию. Ну, как обычно, как раньше, где ты его находил. Но вдруг раз, и его нету. Кто-нибудь переживал такое? Когда, как обычно, ты приходишь, и там, где оно срабатывало, вдруг раз, и нету. И такое чувство, ой, Господи, что это такое? А его нет. И начинаешь его искать, начинаешь пробовать все свои методы, которые раньше работали. И я попробую молитву домогательства, и я попробую и пожертвования принести, я попробую кому-то сходить, и так попробую, а его присутствия нету. И ты начинаешь его искать, и она пошла его искать. Она приходит к одним, вы не видели моего возлюбленного, написано, ее избили, изранили. Но все-таки она его нашла. И знаете, я думаю, как важно нам вот не пропускать вот эти побуждения, когда Господь приходит и стучит. Вот эти побуждения, когда Бог дает какие-то желания, а мы чувствуем, мы все равно же чувствуем, мы духовные, мы духом чувствуем эти желания, эти побуждения. Но просто мы так увлечены собой или чем-то, что мы можем подумать, да куда он денется? Да что будет? Я сейчас закончу свое. Господи, подожди немножко. А он раз и не подождал. И ушел. Но он говорит, но если ты услышишь мой голос, если ты отворишь дверь, то я войду к тебе. Я войду к тебе и буду вечерять с тобой, а ты со мной. Бог хочет свое присутствие извне поместить вовнутрь тебя. Послушайте, Бог хочет свое присутствие, себя поместить внутрь твоего дома. Писание говорит, мы храм Духа Святого, и Он в нас. И Писание говорит, что в Ветхом Завете наступают дни, да, когда я войду в них, буду их Богом, они будут моим народом. Буду ходить в них, жить в них, буду пребывать в них. И апостол Павел говорит, что вы храм Духа Святого, разве вы не знаете? Потому что вы соединяетесь, потому что присутствие Божье, оно помещено вовнутрь. И Господь говорит, стою и стучу, и кто откроет? Я к тому войду, и в жизни того что-то будет происходить. В жизни того что-то будет происходить. В жизни того будет что-то происходить. Аллилуйя. Во второй книге Царств, в 6 главе, описана история, которую мы очень знаем. Поиграйте, я недолго. Я сегодня недолго. Во второй книге Царств, в 6 главе, описана история, когда Давид возвращал свой ковчег. Помните, наверное? Самая, наверное, знаменитая история, которую мы чаще всего знаем, которая чаще всего нам непонятна, а с другой стороны понятна. И Давид знал, что такое Божье присутствие. Несмотря на то, что он был в Ветхом Завете, Бог сходил на него. И самое главное в его жизни было, это первое, что надо было сделать, возвратить ковчег, который когда-то был потерян, когда-то был отвоеван там филистимлянами, потом его возвратили. И пока Давид воевал, строился, он где-то был, непонятно, но Давид хочет Божий ковчег, Божье присутствие возвратить в свой дом, который он построил. Потому что он знает, что когда Бог войдет в его дом в виде этого ковчега, то начнет что-то происходить. И он устраивает шествие, он устраивает вот этот вот великий переход, где приносятся жертвы.
И вдруг ковчег наклоняется, и Оза простирает руку, и Бог поражает его. Оза умирает, и это место называют там место смерти Озы. И Давид настолько огорчается, потому что непонятно, как сейчас этот ковчег нести в свой дом, как когда этот ковчег стал убивать. Божье присутствие убивает плоть. И если я по плоти пытаюсь к Божьему присутствию прикасаться, пренебрегать им, по плоти что-то делать, оно может убить эту плоть. Но я сейчас не об этом. Давид берет и говорит: оставим этот ковчег в доме Авидара Гифянина, потому что не знаем, как оно там дальше будет. И через 3 месяца весь Израиль узнал, как Бог благословил Авидара Гифянина. Все об этом узнали, потому что этот ковчег, как образ Божьего присутствия, был помещен в дом этого Авидара Гифянина. И Бог его благословил во всем. Когда мы позволяем, когда Бог стучит, и мы позволяем ему входить, когда мы реагируем на Него, когда есть вот эти вот позывы, что Бог стучит, и когда мы открываем, когда мы реагируем на это, и позволяем Его присутствию прийти, то Бог благословит весь твой дом. Авидар не хотел, чтобы он у него остался, ему просто деваться было некуда. Я думаю, что когда там крутили рулетку, у кого его оставить, и выпало на Гифянина, он, наверное, там перекрестил: Господи, только не у меня. Оза умер, сейчас, не дай Бог, еще меня тут кара настигнет. Его присутствие Божье без желания, без хотения Авидара пришло в его дом и все равно благословило. И все равно благословило весь его дом. Весь его дом. Я даже могу себе представить, как там все это происходило. Когда ковчег стоял, и Авидар там вот обходил его стороной, чтобы там не только руку, чтобы не посмотреть на него, но Бог благословил его. Написано, во всем благословил. Потому что он позволил Божье присутствие в свой дом ввести, вошло. Аминь. Господь говорит: стою и стучу. Кто услышит и откроет, я к тому войду. И что-то будет происходить. Аминь.